Мне тебя не хватает. Я снова пишу, марая бумагу. А душу терзает вино и помада, которые ты так любила, алого-алого цвета. Мне кажется, кончилось лето. И снова наложены вето на каждую просьбу, запреты. Мне просто тебя не хватает. Я смотрю на бокал, красные губы. Я любовь всю познал. Пожалуй, больше не буду, как и прежде тебя не хватает. Мне не нужно красивых, накрашенных, милых. Я уже полюбил. Любить снова нет силы. Продолжает тебя не хватать. Я на утро поставлю чайник. Выпью кружку, на этом хватит. На работе суровый начальник. Волосы холостые. Строгое платье, она чем-то тебя напомнит. А потом, как обычно, поеду домой, оставляя дорожную пыль за собой, обгоняя машины одну за одной. Я не знаю, что значит боль, но все еще помню тебя. Говорят, что мужчины не могут любить, что способны за день забыть и умеют лишь только губить. Но скажу я по правде, что врут. Ведь мужчина по жизни плут. И помимо могучих рук, в его сердце таится тепло. Вот я дома. Тетрадь и кофе. В голове представляется профиль. Это значит, что быть в катастрофе. Я тобой распят на Голгофе. Лишь за то, что просто любил. Мне снова тебя не хватает. Падают листья, плюс 30, снег тает. Вот капель. Снова все расцветает. Я люблю. Тебя не хватает.